Друзья, доброе утро. Время, конечно, позднее уже, 20 минут 7-го, но ничего, мы выплыли. Место интересное, живописное. До этого мы, получается, пониже по течению, оттуда слиповались. В этот раз мы повыше поднялись. Так, что у нас сегодня будет по приманкам? Сегодня я взял 2 Максимуса, 2 Риобика, тесты 3.15 на обоих. Единственное, ростовка немножко разная. Поставил сначала Мэпс двоечку и воблер от Бархударова Виктора, нашего местного кулибина. Начнем с этого, а дальше уже будем корректироваться, смотреть, потому что погода сегодня пасмурная. Дождик с утра был, ветер стоит. Ну, не знаю, что из этого выйдет. Ладно, погнали. На заре пиво я хочу с утра. О, что-то у меня Риобик один немножко шумеет. Кстати, у кого есть хороший мастер, посоветуйте, кому отвезти. Риоби Заубер 2000. Надо, короче, отвезти его и сделать. Что-то он шумит. Мне это не нравится. Так, а так что у нас получается? Мучить не буду никого. Будут поклевки. Буду включать камеру. Все, ни хвоста, ни чешуи. Прям только что сказал ни хвоста, ни чешуи. Сразу. Первый удар. Третий заброс, первый удар. Ё-моё. Опять шпенинг Максимус 3.15 дает дугу. Слушай, ну что ты надо подсачек. Ты посмотри. Это кто у нас? Куда? Ох ты ж, ёпта, это голавчик. Голавель. Давай я тебе его подведу. Ой-ой-ой-ой, хороший, ты посмотри. Что творит? Куда? Оба! Красава! Так, что у нас? Обалдеть! Третий заброс, первая поклевка. Воблер от Бархударова. Ё-моё! Сейчас посмотрим на этого красавца. Видно? Должно быть видно. Блин, ну такой. Где-то, может, грамм 700. Так, что надо воблер достать, наверное, показать. Ух, начинает. Сел хорошо. Ладно, сейчас щипцы достану. Ну, вот такой голавчик. Где-то, я не знаю. Ну, грамм, может, 700. Ну, кило нету. И жарабасина. Вот такой вот крэнк от Виктора Бархударова. МВВ Воблерс. Повторюсь, я уже много лет рыбачу на такие. Вот он, собственно. Маленький крэнк. Места вообще, конечно, бомбовые, прогоны, но у нас якорь слабенький, и здесь мы не сможем остановиться. А так вообще прям камыш, течка лютая. Место очень интересное. Кидай туда. Сейчас там по-любому щуку цепанешь. Смотри, не ты, так я сейчас цепану оттуда. Оба! Четенько прям. Что-то маленькое. Кто ты, воин? Я окунь. Сын Посейдона. Вот такой окушочек опять, вот воблер.
Слушай, ну, видимо, по погоде пока надо кидать воблеры. Потому что я сейчас мэп скидал. И как бы ничего не было. Ну, иди, гуляй. Только выкинул. Наверное, опять он же. Ну, еще... Не он. Это поменьше. Это, видимо, младший братишка. Так, кто ты? Ух ты! Смотрите, голавчик. На мэпс. Обалдеть. Все с одного места. Тут, походу, рыбы просто немерено. Жестко, жестко. Пока я головля отпускал. Макс тут у нас... Ух ты! Щучка! Здравствуй, щука. Я пишу тебе письмо. Здравствуй, щука. Ё-моё, сегодня прям раздача рыбы началась с утра. Тейлспиннер в чем у нас? 4? Ну, слушай, ну тут уже килушка есть. Это опять окунь. Щучку достал, сразу окуня. Сразу еще, наверное, окунь у него. Тейлспиннер. Где он там? Стоять, иди сюда. Опять окунек. Оп. Ну Вот на такую тему. фиолетовый тейлспиннерочек. Пожалуйста, вот рабочая тема. Берите на заметку, покупайте. Кому надо, пишите, скажем, где покупать. Под лодкой догнал. Я так думаю, это окунечек. Да, о, жир. Ох ты, сошел. Сошел. Крэнк. Пока даже не менял его. У меня еще есть там побольше один крэнк. И миноха есть. Пока только на него буду кидать. Как успокоится, будем менять. Слушайте, ну что-то прям какая-то утренняя раздача с этого места. Но мы с плавом идем, так что якориться здесь не будем. Окуней натаскать можно и на базаре. Есть, Андрюх, ни хера себе, давай снимай. Че у тебя там? Прям первый заброс. Только не в коряге, иди сюда быстрее. Только не в коряге. Так, у Макса тут. Главное, что не в коряге завел, уже хорошо. Кто ты, воин? О, Вот, головель. еще один. Головель. Фиолетовый тейлспиннер. Тема рабочая. О, ничего себе. Вон, прямо туда, Андрюх, кидай. Да, он этот, одиночный. Вот из-под коряк вот он взял. На той стороне окуня. Здесь у нас голавль взял. Но места, конечно, крутые. У меня тоже есть тейлспиннер, но что-то я не хочу кидать его. Посмотрим, что у нас будет по мэпсу сегодня и по воблерам. Ну, в принципе, раздача и на то идет. Аккуратней, Макс, ты чё? Поставил миноху, тоже от Бархударова. Забросов, наверное, 10 сделал. Что-то село. О, щучка. Ах ты, ушла, прикинь, ушла. Ничего. Все равно отпустили, там мелкая. Проводку с Максом мы используем классическую. Закинул и потихонечку крутишь. Ветер, конечно, шумы будут в камере, но ладно, что ж теперь. Ничего страшного в этом нету. И поклевочка. Опять на крэнк. Немного кидал. Тишина, поставил крэнк. Сразу получил поклевку. Из-под травы посередине Урала. Макс, давай подсак, а? Хотя... А, ну не, он у тебя что ли? Головель. Мистер
Головель, идем на базу. Опачки. Опачки. Красавчик. Вот такой вот головчичек. Он как глотнул. Ой, шнурочек, бляха-муха. Ай-яй-яй-яй-яй. Вот он глотнул, блин. Вообще полностью прям. Обалдеть. Зачем ты так? Поклевка. Вот это Кинг-Конг. Ой-ой-ой-ой-ой. О, сам улетел. Давай, братишка. Иди-ка ты в воду. Расти большим и сильным. Не пойму, он же, что ли? Я ж тебя отпустил. А, нет, прикинь. Прямо вот здесь вот сейчас бабахало. Маленький. Ну, такие ударчики. Ту-ту-ту-ту. Ну, окуневые, окуневые. 100%. Ну, что у тебя здесь? О, щука, ё-моё. Слушай, ну ничего такая. Куда подмотал? Порядочная, порядочная. Ух, ты что такая бешеная, мадам? А, нет. Есть, сделал ты все-таки. Стой. Давай, блядь. Все, взял. Стой, Меня стой. цепляй. Слушай, ну полторушка где-то. Бля, вот это она дала. Подляну сделала. Да ты затаскиваешь сюда, блядь. О, погоди, вот это вот вытащить твой. Все, отцепилось. Все, Вот это разматывай. О, дрына какая. Ну, 1,5 точно есть. Мелкая шелупониха. Кто ты, воин? А еще один воин света. Все, ушел. Молодец, восвояси. Так, ну ты, наверное, не сын Посейдона, ты внук Посейдона. Давай-ка, может, сам сойдешь. Нет, не хочешь. Сейчас тебя дядька отпустит. Аккуратненько, чтобы ничего не порвать. Давай, беги. Так, поставил тейл-спиннер. И сразу прям ударчик. И притом голубенький, который я матюкал на прошлой рыбалке. Вот он, окунь, и сошел. Вот и молодец. Вот такой вот тейлик, голубенький. Одноглазый. Да, середки. Ну, что-то мелкое. Да, желтый полосатик. Ну, что такое, брюхатый. Да, все 3 крючка засадил. Окунь. Да, окунидза. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Оп, сам сошел. Красавчик. Тут сходов много. Так, сходу прям еще один. Тоже, наверное, сам сойдет. Жирный. Так, ну что, братва, время близится к обеду. Мы, наверное, будем закругляться. Солнце жарить начинает. Ветрище еще сильнее поднялся. Вот такая дискомфортная рыбалка. Но рыбы прям поймали ништяк. Желтый полосатище в затоне. На тейлик. Что-то напоследочек. Оба! Ух ты!
Макс, а ты помочь не хочешь? Вот ты, блядь, красавчик. Сейчас помогу. А? Заход постоянно не берут. Ух ты ж. Давай помогу. Опять прыгнула. Оба. Так, ну теперь ты не уйдешь. Вот такая вот килошечка. Красивенькая. Опять тейлспиннер. Сработал. Еще поклевка. Слушай, Макс, ну это уже хорошая. Она он даже не показывается. О, я вижу их, ребят. А, она просто неактивная. Давай поближе. Доставай давай, твоя она. Все, друзья, закончили упражнение. Лодка у нас 280, фрегат небольшой, моторчик Mercury 5, вот пилот сей агрегата и 4 спиннинга, 4 максимуса. Но сегодня, конечно, удача нам улыбнулась. Рыба была очень-очень активна, очень много отпустили. Ну что у нас? Ну, килушки где-то, щуки, голавль большой, средний. Ну, короче, килограмм может 12 где-то. Так что ездите, экспериментируйте, катайтесь.